By the causes mostly of Sri Govinda, we began to hear from Grantaraj Srimad Bhagavatam, the king of all scriptures, Dasma Skanda, 10th canto, chapter 35, which is famous as a Yugal Geet. Причина милости Шри Гуру Гауранги мы начали слушать из Грантарадж Шримад Бхагаватам 10-й песни 35 главы, которая зовется Югала Гита. So, yesterday, in the Upakrama, the introduction to this katha, we heard how the subject matter of Venu Geet and Yugal Geet is the same, but the bhav, the mood in which these things are described is quite different. Вчера в Упакрам, во вступлении в пояснение Югала Гиты, мы узнали о том, о контрасте сравнения Вену Гиты и Югала Гиты, о том, что тема обсуждения, о том, о чем говорят гопи, одинаковая, но их настроение бхава уже совершенно иное. Because Venu Geet is spoken in the mood of Purvarag, the separation prior to meeting, and the Yugal Geet is spoken after Rasa Lila has taken place. И мы слышали вчера о том, что Вену Гита была произнесена в Раджа Гопи в настроении Пурвараги, в этапах ранней влюбленности до того, как у них была возможность встречи с Кришной. А Югал Гита уже была произнесена после того, как они встречались с Кришной на Расалиле. So, Srimati Radhika herself has said, Naso Ramana Naha Ramani Dui Manubhava Vaishvajani. That's, when I met together with Sri Krishna, then I lost awareness that I was the beloved and he was my lover. But Cupid melted our hearts together. Сама Радика описывает свое состояние отношения к Кришне, как во время встречи с Кришной я теряю понимание того, кто из нас возлюбленный, кто возлюбленный, но Купидон взял наши сердца и смешал их вместе. So the Viraha, Agni, the fire of separation which takes place after such very close union is completely intolerable. И вот это Агни Вираха, то есть пламя разлуки, которое начинает полыхать после такой интимной встречи, уже близости между возлюбленными, это пламя разлуки уже невыносимо. So, in the first yugal of this Yugal Geet, в первой паре строк это Югал Гиты, Raja Gopis has the same. This
his flute in his hands. Одна Саки говорит другой. Углубляясь в лес, Кришна достает свою флейту и подносит ее к устам. And he wants to play the aroha, an avaroha. Он хочет сыграть That means the восходящие, rising and falling notes in ragas. хочет сыграть ароха и авароха, восходящие и нисходящие ноты в мелодии драки. And to do this with Gamana, with the vibrato, for that he has to tilt his head and put his left cheek on his left shoulder like this. И чтобы это ему удалось качественно сделать, ему нужно положить щеку себе на плечо. Он так изгибается, облокачивая щекой на свое плечо. And he, as he's doing this, he's moving his eyebrows. И одновременно с этим он двигает бровями. He's playing the flute to give relief to all the trees and creepers and birds and creatures of the forest who were feeling separation from him. И он играет на And флейте. announcing his arrival and return to the forest to them. Он начинает играть на флейте, чтобы доставить облегчение, утешить всех тех, кто сильно страдал в разлуке с ним. Он оглашает свое прибытие в лес и утешает все деревья, птицы, животных, которые живут там. And he's making his eyebrows dance to attract the attention of Subal and his friends. Listen to this. И он вот этими изгибом брови пытается привлечь внимание Субала и друзей, что послушайте сейчас, что я сыграю. Оцените это. And he's placing his very soft fingers on the holes of the flute. И своими мягкими пальцами он прикрывает дырочки на флейте. So his flute has 7 holes. В флейте 8 отверстий, 7 отверстий. Plus 1 he's putting his mouth. 7 his fingers are touching and 1 for his mouth. То есть одно отверстие, которым он прикладывает губы, и 7 отверстий, по которым он перебирает пальцами. So when Braj Gopis hear the sound, this beautiful sound of his flute, Когда гопи слышат этот пьянящий звук его флейты, then it's very difficult to hold their patience. они не могут сдержаться. It's impossible for them to be situated in Dharma. Они не могут оставаться праведными. One Saki said, oh, Lord Brahma has spoken the Vedas, the rules of Dharma with 4 mouths, but Krishna's flute has 8 mouths. And so it's making more propaganda than Lord Brahma, so it's the nature of the ordinary persons that they go along with the consensus opinion. И одна гопи говорит, что Чатурмух Брахма поведал 4 веда 4 ртами, но у флейты Кришны 8 ртов, поэтому пропаганда, которую проводит эта флейта, она сильнее пропаганды праведности Господа Брахмы, агитация его. If 4 mouths are speaking Dharma, but 8 mouths are speaking Adharma, then the general people they go with the consensus. То есть большинство следует, то есть люди идут за большинством, то есть если 8 проповедуют Адхарму, а 4 проповедуют Дхарму, то скорее всего все последуют за большинством. So, having described the sweetness of Krishna's flute playing, then the gopis they giving pramana, the evidence of the effect. То есть сначала гопи описывают сладостную мелодию флейты Кришны, а потом приводят доказательства, праман. So, I don't want to take up more time. Я не So, хочу I will come to тратить ваше время, поэтому пусть это вас базовый продолжит пояснение. Shri Radha Shyam Sundar Dev Ji ki jai. Shri Sai Gaur Hari Srimad Bhagavad Granth Raj ki jai. Govind jai jai Gopal jai jai.
नवलक्षण लक्षतम श्री कृष्णाक्षम परम धाम जगधाम नमामि हृदयस्य प्रेरणया प्रवर्तितो अम्बराकोपि तस्य हरे पदकमलं वन्दे श्री चैतन्यदेवस्य अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः दिव्यवृन्दावनकल्पतरुमाश्रीमद्रत्नाकरत्नसिंहासनस्थौ श्रीमद्राधा श्री गोविन्ददेवौ प्रेष्ठाभिः सेव्यमानं स्मरामि अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः मधुररसवापी मत्तहंसी प्रातः प्रणय कुसुमवापी मत्त संगीत घोषः स्वरत समरभेरी भांगते पूतनारे जय हृदय दंशी कोपि वंशी नाद नारायण नमस्ते नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च पत्तानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे श्री सनातन प्रभु करुणाकराक्षे हे दुर्गत जनैक दयावलोकन हे कलियुग सुमते रघुनाथदास श्री जीव में कुरुमंद मते दयांतरा पुरवंदावन बिहारी लाल की जय। परम मंगल ग्रंथराज श्री श्रीमद्भागवत महापुराण very very auspicious and the king of all sculptures scripts Shri Srimad Bhagavatam Mahapuran in Dashmaskanda Shri Yoga-Gita. Вся слава Гранта Шримад Бхагаватам, императору среди всех священных писаний и Йога-Гите, описанные в 10-й песне Шримад Бхагаватам. Shri Shukdev-ji is describing that Shri Vrijgopikas are in their homes and Shri Shamsundar is just going for tending cows. Шри Шукадевджи описывает, что Враджа Гопи находится у себя дома, а Шри Шьямасундар отправился пасти корову. Shri Vrijgopis are describing the pastimes of three yams. И Враджа Гопи описывает лилы 3 ямах. There is 8 yams, that means the 8 portions of the whole 24 hours. Сутки делятся на 8 ямов. And those yams are Nishan, Нишан, Pratah. Nishan is Нишанта это когда, ранее Мангалары это время, Нишанта лила, то есть пробуждение, заря. It starts from 3:26. Начинается в 3 часа ночи 26 минут. So, each is 3:26. 3:26 утра начинается Нишанта лила. Nishani. And Shri Radha and Shri Krishna is just having rest in the creeper house, and at that time some hens, some ox start to cry and listening their sound. Shri Radha is just everything and grasping the neck of Shri Krishna, just addressing Shri Krishna, she again sleeps. В это время, 3:26 утра, Радика с Кришной спят вместе в кунже, и тут начинают кудахтать курицы, там кукарекать петухи, слыша их кукареканье, Радика пробуждается, потом обхватывает за шею Кришну руками, крепко прижимается к нему и снова засыпает. She disliked that noise and he
she does not hate the noise of those hawks. То есть она игнорирует это кукареканье And just abusing them. и ругает. A British copy. Oh, you go to hell. И она говорит, да пойдите вы к черту со своим кукареканьем. You are so ugly. You are crying. Зачем кудахтать позаранку так рано ночью? And then she take one little sleep. И Радика продолжает спать. Then all gopis and all manjari and Sakhi, they are also angry. Но от этого, They are also angry. но от этого кукареканья уже проснулись Саки и Манджали. And immediately they being prepared rush to the Kripal house where she is taking rest. И тут же они встают и торопятся отправиться в комнату, в которой спят Рада и Кришна. And they are seeing the beauty, they are seeing the sweetness of the form of Shri Raj. И матери заходят в комнату и любуются прекрасными формами Рады и Кришны. Then Shri Vrindavan teaches two birds, Shuk and Sarika. И тогда Вриндадеви приказывает попугаям Шуки и Саре, And the disciple of Shri Vrindavan, Shuk and Sarika, both they sit on the branches of the two trees and they combine pray to Shri Krishna. и послушные ученики Вриндадеви, Шука и Сари, они сидят на ветках деревьев и одновременно начинают молиться Раде и Кришне. As a poet or as a chaman, that is the person who is reputed for praying the king is called chaman. То есть Чар это как трубадур или тот, кто уполномочен молиться царю и прославлять его. So, as a chaman praises the king, Подобно тому, как Бар in the same way, Shuk and Sarika, that parrot and Shikar, both are praying Shri Krishna. и как придворные барды, попугаи начинают превозносить Радху и Кришну своими молитвами. Jai Sindho Gokul Bandhu Jagri Tampam Yashishkapam. O Gokul Bandhu, you are among all. Jayati, you are comparing everything. You are the Sukh Sindhu, you are the ocean of all joys. Jai Sindho Gokul Bandhu Jagri. This is the time of your enemy. Jai Shashikapam. Now leave this bag that is just like the moon. Right? Please leave this bag because it is the time of morning and dawning. И они поют: «О, любимец Гокулы, океан радости, пора тебе вставать, покидай это белоснежное ложе, подобное луне, наступила заря». And now all the darkness is going away. Темнота быстро отступает, And whatever darkness is just seen, that is the darkness before dawn. то есть уже заря озаряет своим светом все, уже очень мало тьмы осталось. And listening that prayer, Shri Priyaka, both just abyss. И попугай говорит: очень быстро светлеет на улице, поэтому вставайте. И Прия вам просыпается. And then, first of all, Shri Radharani, and she sit down on the bed, and then she Shantala is also awake. Первая пробуждается Радика, она садится на кровати, и вслед за ней просыпается Кришна.
the mandirs are already there. Матери уже внутри кунджи. Because there is no hesitation in the presence of Mandrika, but there is hesitation in the presence of Sakhi, both of Shri Priyana. От матери нет никаких секретов, и им всегда открыт вход в кунджу, но саки не могут входить в кунджу Радхи и Кришны во время их сокровенных встреч. So in this way, in comparison of Sakhi and Manjari, the Manjaris are much more than second, because before them, Shri Priyana does not have any shame or any hesitation. То есть у матери есть сева саубхагья, у них великая удача и преимущество есть над саки, потому что Радхика и Кришна совершенно не стесняются матери, и матери могут заходить и выходить, когда хотят из кунджи, совершая сокровенное служение божественной чете. So, it is like a person like to be Manjari, not the Sakhi. И поэтому мы все так жаждем стать манджари, а не саки. Because Manjari always has the mood and the intention, desire to serve, but Sakhi sometimes has the equal status, and sometimes she sits on the same seat, sometimes she takes the wheel on the same vessel, same path. So there is no difference between, because they are friends, so there is no difference between Shri Radhika Radharani as well as Shri Radha. Манджари занимают более низкий социальный статус, поэтому у них всегда друг служения по отношению к Радхе и Кришне, они прислужницы, а у подруг Радхики у них полное равенство с ней, то есть они чувствуют себя на равных, будут сидеть на одной кровати, на одном возвышении с Радхой и Кришной, они могут кушать одновременно с ними. So like Manjaris was already there, they entered, though they are taking rest, but first of all, Manjaris entered in the bedroom of Shri Vivasana. Поэтому матери уже находились в спальных палатах югал Саки еще до того, как Сукальсари запели и разбудили Радху и Кришну. And Manjaris are just serving Shri Krishna and Shri Radha, and then while Sakina was peeping from the windows of that river house, then they entered into the river house. И матери начинают торопливо служить Радхе и Кришне, а Саки, они так выжидают возможность зайти к Радхе и Кришне, они подглядывают щелочки через окна, чтобы убедиться, что те уже в приличном виде, и что к ним можно зайти. И потом они заходят уже. And then they prepared Shri Radharani and the mass. Those are Sakhi. And seeing the pastimes of Shri Priyana, the Sakhi is so vivid and became so Ashwarya, she became so much enchanted that where Sakhi was reached, there she just fall down and she became unconscious there. И Саки заходят внутрь, чтобы помочь Радхике побыстрее собраться и уйти домой, но войдя в кунджу, они настолько пленяются очарованием трансцендентных форм Радхи и Кришны, что прямо теряют сознание на том месте, где они оказались внутри кунджи. As the lips are also Sakhi and cheeks, those are also Sakhi, then the Sakhi, that is lips, she reaches on the cheek of Shri Radharani, and there she gets affected. And his ornament, that is the red color, that is also left on that place. So there the Sakhi is reached. There he is enchanted
left on the cheeks of Shri Radharani. And in the same way, the Anga Sakhi is forgetting his ornaments. И не только гопи саки теряет сознание, но все анатомические области трансцендентных сваруп Радхи Кришны это тоже саки. То есть и все вот это губы это саки, щеки это саки. И когда губы приближаются к щекам, и там они теряют свою красу. То есть помада остается там, то есть они падают в обморок и остаются там, где были. То есть каджал с глаз Радхики попал на лицо Кришны, там остался. Красный сон Тамбулы остался на теле Радхики. И все части тела, их саки, так они перемешались все. So, as I have previously sometimes depicted, described, that there are 4 types of Saki. Я вам рассказывал уже, что существует 4 вида саки. One Saki is Antargata, that means in the form of emotion. The Saki is like in the heart, in the mind of Shri Priyanka. Эмоции это саки Радхи Кришна. Они живут в сердце и уме. As shyness, as the eagerness, as the anger, as the man, these are also Saki. And these emotions are also Saki, and they always rest in the heart of the Shri Guru. Такие смущения, ладья саки, такие как готовность, нетерпение, желание встречи, такие как гнев, обида, ман, это тоже все саки. Они живут в сердце Радхи. As Shri Krishna's Kaviraj has described in Chaitanya Charitamrita, that Sakhi bina ehi rase pushti nahi aur Sakhi ras vistariya Sakhi aswade. Without Sakhi, the extension of this rasa is not found. And without Sakhi bina ehi rase pushti nahi aur, and it is not very much supported, and it is not very much confirmed. So neither it is confirmed, neither it is promoted, and neither it is extended without Sakhi. То есть Кришна Дасавараджа Госвами в читании Чаритамрити говорит, что без участия саки раса не будет насыщенной, она не будет расширяться, она даже не сможет существовать вообще без них. So every emotion, everything, and every individual, and every entity that is in the critical house, that is transcendental, quite transcendental, and those are all Sakhi. Without Sakhi, nobody can enter in the critical house. То есть сама пунджа Радхи Кришны, она полностью трансцендентна. Все участники этих лил, все объекты, которые присутствуют там, это все трансцендентно, это все саки. И без них эта раса не может существовать. So everything is Sakhi. And the emotions are also Sakhi. Those are resting in the mind or heart of Shri Radha and Krishna. Все и все, находящиеся в кунже, это саки. И все эмоции, это тоже саки, которые живут в сердцах Радхи и Кришны. So, anxiety, as well as eagerness and joy, every emotion, those sanjaya, transiting emotions, those all are Sakhi. Санчари Бхавы, вспомогательные эмоции, они все являются саки, то есть тревога, волнение, энтузиазм, радость, это все саки. And these Sakhis are in the form of emotions. They are like resting in the heart of the Brahman. И вот эти саки в форме эмоций, они живут в сердцах божественной читы. The second form of Sakhi is Agravartani. Agravartani, that means forward, leading Sakhi. Также есть агравартини саки, ведущие лидеры саки. And they are as Lanta, Shakha, Chitra, Rangadevi, Sudevi. И это Аштасаки, главные 8 подруг Радхики.
So Tamil Bhattav Laltam Vishakam Gandha Chandale Chamare Chakravartam Chakram Vasant Karmani Vande Bhate Tum Vidyam Tule Ram Chandale Sudevi Jal Sevaya Rakesh Shri they Agnivatnis are eight and they are men among all Sakis. One is Lalta. Среди всех всяких главное это That is from good karma of Shri Krishna's Sudaran Parampara. We are listening. То есть главные шаги из всех шаги это аштасаки. Начиная с молитвы или шаги. Tamil Bhakta Lalta. Lalta is offering Tamil. Лалита предлагает тамбулу. Tamil Bhakta Lalta. Vishakha Gandha Chandale. Vishakha is always mainly offering the Gandha Chandale, pasting the center and the Gandha, the kumkum. Вишака заведует сандаловой пастой и кумкумой. Она обольщает радику этими субстанциями. In Yogtik, as we must just see in Shri Navadvip Yogtik, in Navadvip Dham, there the Sakhi has this seva, Tamil Bhakta Lalta. Lalta is offering Tamil, Vishakha Gandha Chandale. Vishakha is offering Gandha and Chandana. That is sandal and she is tasting sandal and chandan and kumkum rolling to Shiva Sarkar. Навадвип йога Бидхи присутствует лалита Вишака. Лалита предлагает тамбулу, Вишака умощает их сандаловой пастой и кумкумой. Chamare Champakrata. Champakrata is doing beating the chamar. Чампаклата омакивает их чамарой. Chamare Chitra Vasant Karmani. Chitra is always having the bastra or the cloth or handkerchief Читра and towel for Shri Radha. Читра советует одеждой и платочками для Радхи Кришны. Chamare Chakravarta Chitra Vasant Karmani. Bande Bhate Tum Vidya is always playing Veena. Тунгавидя играет на вине. Not always. His main service is Veena. То есть это одно из служений, но это и главные виды служения, которыми они заведуют. Они совершают разнообразные служения, но в Тунгавиде главное это вина. तो चामरे चंपकता चित्रां बसंत करने बंदे वाक्य तुम विद्या इसमें वाक्य that is instruments बंदे वाक्य तुम विद्या इन्हों ने खांच नटने and इन्हों ने खाए is always dancing see and he enchanted she not only dances. Тунгавидя играет на музыкальных инструментах, а Индулека всегда радостно танцует. Она не может стоять на месте, всегда пританцовывает. Sudevi Jal Sevaya. Sudevi is offering the water. Sudevi is the chari to drink water to Shri Vasaka. Shri Sudevi is always main seva, main services offering the water. Sudevi Jal Sevaya. Главным образом заведует, присматривает, чтобы божественные читы всегда была вода и напитки. And Rani Shri Devi and Shri Devi is always having the alpha and the other colors. Whenever those colors are being painted and they are meshed, they are removed. Then immediately she tried to put it at the proper place. У Ранга Деви полный комплект всех красок и макияжа необходимых, чтобы поправлять, если какая-то краска бледнеет или стирается с тела краски, то она быстро восстанавливает ее, наносит снова. So these 8 Sakhis are undoubtedly Tamil Bhakta Lalta. Lalta in Tamil Bhakti that is offering the better leaves. Tamil Bhakta Lalta, Vishakha Gandha Chandana, Vishakha is creating Gandha and Chandana. Vishakha Gandha Chandana, Chamare Champakrata is winning
chamak chamak. Chitra Basant Karmani, Chitra is offering towel and handkerchiefs whenever it requires. Chitra Basant Karmani, Bande Bhate Tum Vidya is playing Veena and other instruments. Indulekha se nartate, Indulekha is sometimes sexual, sometimes give the lesson to Shri Priyada that you should do like this, you should do like this. She is suggesting on this. Indulekha se nartate or sexual. Sudevi Jal Sevaya, Sudevi is offering Jal, water and Rani Shri Ramdevika and Ramdevi, she is offering the colors, that is Anta, Kajal, P and other, the Chandan that is pasted on the body of Shri Priyala, and she is always painting with brush on the hands and on the cheeks of Shri Priyala. So in this way, Who gives instructions? Pangavija gives instructions to Radha Krishna? Indulekha. Итак, это Агавартини, главный его севсайки, это Амалита предлагает там Буру, Вишака предлагает Кумкуму и Чандан, на лоб наносит, и Кумкуму предлагает божественной чите, Чампакалата заведует Чамарой, Читра заведует одеждой, платочками, Тунгавидя играет на музыкальных инструментах, Индулека всегда пританцовывает, и она как дается, она советница главная Радхи Кришны, во всем их наставляет. Судеви заведует водой и напитками, и Ранга Деви, она носит с собой всегда комплект красок, кисточек, все, что вот это чандан, который наносится на тело Радхи Кришны, она разукрашивает их разными рисуночками на щеках, на теле, у нее все кисточки, все краски, весь макияж, Радхи всегда при себе. इंदुलेखा जी नर्तन है और शिक्षण है, पर मैंने सुना था कि कुंभविद्या भी शिक्षण है, इसलिए इसका नाम कुंभविद्या है। ये ऐसा है कि every second can do every seva. Every second can do every seva. That is not fixed. That is I will do. In Shri Mandir, we are Dasi of Shri Radharani, Mandir of Shri Radharani. Can we refuse? We will not refuse. We will do all person to do every seva. But sometimes they are more to the favorite services in this way. So that is the favorite one only. Sometimes something becomes favorite, sometimes the other things can be also be favorite. So it is not the hard and fast line, hard and fast rule that they will do only this same path and they will deny, no, this is your way. Why are so this is the way of this is the system and this is the attitude of being practical. Then people say, no, this is not right. I am not paid for that. But they are not that. Мешался с говорительным Шоном, иногда другие сегодня, но это Махараджи, конечно, они талантливы во всех аспектах, они умелые, каждая, любая из них может сделать какую угодно севу, но у каждой есть излюбленная сева, то есть закрепленная за ней, но у них нет такого настроения, что я это делать не буду, это твоя сева, сама Боже, неси, я не понесу. Так вот, наше тупое сознание, когда ученики Гурудева говорят, это не моя сева, сами делаете эту севу, я не хочу. Нет, конечно же, они всегда угодят Радхи Кришне каким угодно образом, научаясь Сварупу, их сева такая избранная, излюбленная, есть у каждой сади. So, their place is also not decided. It cannot be said that Shri Lanta is always in Uttar, Vishaka is always in Dakshin. They change their places, they change their seva, but the favorite place and favorite seva is seen in Shri Gopinath. Не роботы, поэтому
поэтому нельзя сказать, что всегда Лалита стоит в этом направлении, Вишака в этом направлении, что они только делают одно и то же. Ну, у каждой есть свои предпочтения, свое излюбленное местонахождение, свое излюбленное сева. So, still, the Ashtasakhi and their group is not entering in the temple house. The Manjari and Kinkari, they first enter in the temple house and without making noise, they are preparing everything. That means they are running the patient, preparing the patient of center, they are preparing, they are doing the cleaning of the bedroom, that people house, they are preparing and fetching the water, and everything is they are doing in this day. That Shri Priyadas is just engaging and they are just sleeping. They are first, previous they are already awake. Even then, they are now again getting a one sleep also. So they are not disturbing them, and then they are preparing the everything, whatever is desired. Then seeing the noise of gopis, those Manjariya, and listening the prarthana of Shuk Sarika, the chant of Shri Nukunj Mandir, the praying line of Nukunj Mandir, Shri Priyadas, both arise, and then they arise, and then they prepare. They just sit there, and as Shri Radharani is announced, then these Ashtasakhiya, they also enter in that paper house, and every Manjari is just submitting to them. То есть саки, они всегда старшие для матери, но они все равно не осмеливаются заходить в кунджу Радхи и Кришны, им не дозволено заходить, пока божественная чита еще спит. И только матери бесшумно проскальзывают в кунджу и начинают там готовить все, приготавливать сандаловую пасту, убирать спальню, все там, набирать свежую воду и так далее, и пытаются не мешать божественной чите, которая, несмотря на то, что это куда в стороне этих кур разбудила Радху и Кришну, но они пытаются хоть немножко еще подремать. И поэтому матери очень бережно, тихонько там готовят все необходимое. И только после того, как Радха и Кришна уже чувствуют присутствие матери внутри кунджи и слышат пение Суки и Сари, они начинают просыпаться. И когда уже Радика садится на кровать, то после этого только заходят саки. И матери их приветствуют как старших сразу. Manjari helps to Sri Lantani and other Sakhis and having the bowl of rose water. Sri Lanta with a lint or with a handkerchief, rinsing it in that rose water. If any mark is found on the face of Shri Priyada, then she is removing it and having that getting very much joy and see they are just seeing the Leela of them, and then she realized they both being arrows, they came in the courtyard. That means they come just out of that Shayaka, and there is very beautiful Singhasan is also there, and at that Singhasan they sit, and all Sakhi and Manjiris, those are around him. They are also covering him and sitting just around him, around them, and they are praising and having the sweet thoughts. И когда Лалита и старшие саки входят внутрь кунджи, Манджари
вежливо их приветствуют и начинают помогать им, приносят все необходимое. Какая-то мать подносит чашечку, кувшинчик с розовой водой, молитва макает платочек или полотенчика в эту розовую воду и быстренько вытирает весь кадр, помаду, свит Радхи Кришны, то есть стирает все эти следы интимных встреч. И после этого все вместе выходят уже на террасу Кунджи, где стоит прекрасная симхасана, Радха Кришна садятся на симхасану, все саки окружают их, садятся поближе, мантики служат и начинается такая утренняя беседа. And at that time, Shri Lalita Ji or Radha Sakhi performs the Mangala. И тогда Лалита или какая-то из саки уже проводит Мангала Арати. And at the same time they are describing just only to, because while Shri Priyadas was not advocate, then to make that arise, they was talking and they was describing the beauty of nature. That is how the sun is rising and how the dawn is being gone. Previously they are describing the darkness before dawn, then the dawn, then the beauty of the Vrindavan, Shri Yamunapuri and other things also. И саки, чтобы вдохновить Радху Кришну, проснуться поскорее, потому что они еще сонные и не хотят просыпаться. Вначале они стращали, пугали, что уже заря, сейчас уже мгла разошлась, вам надо бежать домой. Потом они начинают их вдохновлять рассказами о том, как красиво на улице, какая красивая заря, как пробуждается лес, как все свежее и ароматное. Any dasi is just singing, any dasi, even Bharatati, because Bharata also Sakhi, because without Sakhi, nobody can enter it. So, Sakhi is not Krishna. Even Sakhi is also. Because Понимать, что саки, это тоже саки. Любая саки может быть там, потому что все там присутствующие, все присутствующие это саки. И кто-то будет рассказывать так вдохновленно о том, какое красивое утро наступило. And being everything, when they came out in the courtyard and they are in that court, Shri Radharani and Shri Krishna is sitting there and all are praying, and at that time Shri Vrindavan want that Shri Krishna and Shri Radharani should go to their homes. So immediately she preaches a monkey, Kakhati Bharani, the she monkey. And that she monkey says that, oh, now it is morning and the pale morning is just being resembling as a pale old woman, old gopi is going to take bath in Yamuna. И Вриндаты, замечая, что все себя так радостно, расслабленно разговаривают во дворе, сидя на симхасане, она начинает торопить события, чтобы разогнать всех по домам поскорее. И поэтому она наускивает свою дрессированную мартышку, Какади, которая начинает говорить: о, такое светлое, бледное утро, похожее очень на одну старушку, которая скоро пойдет омываться в Ямуне. This is a very amazing morning, and the rays of the sun is just spreading in the sky and on the Yamuna, bank of Yamuna, as if the Jagala, who is having the mixed kesh, Shwet kesh, so she is also the line of Shwet kesh. So she is going and listening the name of Jagala, Shri Radharani,
became afraid. И как эти фигуры, так все озарено лучами солнца, все такое светлое, серебристое, как седые волосы Джатилы, который сейчас пойдет купаться в Ямуне. И слыша имя Джатила, Радика вздрагивает, тут же уже не может спокойно ни с кем разговаривать и торопится убежать в Яван. Yes, Jatila is helping Jata. Джатила And those the reasons are resembling to the Jata of the cases, the hairs of Jatila. То есть вот эти лучи солнца похожи очень на эти спутанные волосы Джатилы. Поэтому и Радика, слыша это, вздрагивает, и все уже. And Jata is considered, Jata is famous as a so-called mother of Shri. Это свекровь Радharani, Джатила. Jata is the Akshati Madhya is describing that he is giving the simile and he gives the standard resemblance to the natural beauty, beauty of nature. That is of the sun. So he is saying that these rays of sun is arising in the sky and spreading on the bank of Yamuna. And these rays are being seen resembling as it is so he is not saying Jata, he is saying that these are also, this Yamuna is now spread and it is joining with the Jata. So it is Jata Prabhashua. So these races are resembling to the Jata as if they are Jata. То есть это She was not saying about Jata. само имя Джатилы. Yes, it can be said Jata, the name of the sun or the bearing of the sun. То есть, Какари, она, обезьянка, она поэтично так выразилась, используя эту метафору, описывая красоту раннего утра, как эти лучи солнца расходятся и касаются берега Ямуны. То есть намекая, что они похожи как надяты на дреды, а все знают, у кого дреды есть, и то есть это и Радика тут же подумала кое-о But in the resemblance of Jata, this sound also sometimes indicates the name of Jata. So Shri became actually saying the critical was describing the morning beauty of nature, not of Jata. But there Kakritimati uses the word Jatla and by resembling, by hearing that, she Radharani at that time also became happy. Просто мартышка хитро вплела это слово, туда описывая красоту раннего утра и солнца, и берега Ямуны. In Shabdashresh. И нарочно испугала так Радику. It is not Shabdashresh, it is Mudra. Мудра Аланкара. Shabdashresh has two meanings, but Mudra has only the resemblance of the sound. Тут звуковое просто созвучие появилось с именем Джатилы, то есть совпадение такое звуковое. So Mudra is just the resemblance of sound, Мудра, of a name. похожий звук, напоминающий что-то имя, вот это Мудра Аланкара. That as you can understand that there are so many parts of Shri Tulsidas, of Shri Sudas, and that's it. And at the last line they are using, they are reading that this verse is composed by Sudas. So he is giving Sur. So that is also, yeah, the
о солнце, а кажется, что он говорит о себе. То есть это созвучность слова, которое может быть означать одно, а может означать что-то имя. And then Radharani goes to Shri Vishwanatha Vasani and Shri Krishna goes to Shri Nanda. И Радика убегает домой потом, а Кришна возвращается в Нандагаон. They come combinedly from Vrindavan to the Gopmak. And from Gopmak there is two ways. One goes to Nanda and one goes to Shri Vasana or Chak. И до дома они идут вместе, а после этого уже там начинается Дауман. До Даумана они идут вдвоем, Радха и Кришна, а потом там уже развилка дорог, и Кришна быстренько бежит на Нандагаон, Радика и уже бежит по другой дороге в Явор. That means their heart is divided into two places, two directions. They cannot meet each other, and even they are going to the other direction. Their mind is two. They are being two minded. То есть два ума, Дауман, что это как разрыв их сердца, что им не хочется разлучаться, а нельзя больше вместе оставаться. То есть это как развилка в их сердце, разрыв на две половинки. That means one man is going with Shri Krishna and the other man is going returning to their home. То есть Радика, одна половинка сердца, то есть она и за Кришной бежит одновременно в уме, а приходится идти в дом свекрови. Как в раздумьях, что делать, она вот на этой развилке мысленной, побежать просто догонять Кришну и остаться с ним, или идти домой. So, in this delineation, this is the Nishanta Lila. И вот это мы услышали описание Нишанта Лилы, от первой уровня Лилы Радхи Кришны. And Nishanta Lila is from 3:26 to 6 a.m. И она начинается в 3:26 утра и завершается в 6 утра. So in this day, in the same day. So there, I was describing that there are 8 yams. Речь шла. Normally it is said that the morning, the night, as well as the moon, these two yams are spread for 12 each. Madhyani and what? Madhyanya and Ratriya. То есть считается, 12 то есть считается, что вот день состоит, сутки состоят, Шакали Лила состоит из 8 ямов, частей дня. Но говорится, что ночные лилы и Мадьяник, то есть Радхи Лила, и Мадьяник Лила, которые полуденные дневные лилы Радхи и Кришны, что они состоят из 12 галей. In one whole day night, there are 60 gali. 60 галей, сутки состоят 24 часа, состоит из 60 галей. And moon is considered of 12 gali, as well as the night is also considered of 12 gali. That means 24 galis are spent in night and in moon. В сутках 60 Midnight and moon. единиц времени, 12 отдается на полуденные Мадьяник Лилы, 12 уходит на ночные Лилы, Радхи. То есть 24 из 60 уже заняты вот этими двумя Лилами, ямами. And rest of 6 yams are, each is of 6 galis. А остальные же 6 into 6, 36. 36 and 24. That is 60. The whole time period, 60. То есть в сутках 60 галей, 24 мы уже отделили на ночные полуденные лилы, остается 36, то есть 6 ямов. Каждый из 6 ямов, он одинаков по времени, то есть это 6 галей на каждый из остающихся 6 ямов. Morning and night, the moon and the night is of
надевают каждый по 12 гари, остающиеся 36 гари из 60 делятся равнозначно на остальные 6 ямов. So in this day, the whole 8 yam contains 60 gari. Поэтому 8 ямов, они происходят в течение 60 гари. And in Yugadi, in this day, when Shri Krishna will come, then Shri Radharani will arise in his home. Then Shri Jagda will come there, and Shri Shamla will also come there. Lanta is also present there, and Jagda is seen and we established that how we when we established that the cloth, the dupatta, this upana, pakka of Shri Krishna, how it is that cloth is on the body of Shri Radharani. Because in history, Shri Radharani and Krishna have changed their clothes, and Krishna has taken the clothes of the origin of Shri Radharani, and the dupatta of Shri Krishna was put on by Shri Radharani, and Shri Radharani is just having that clothes, and Jagda is saying, oh, Bhaja, oh, it is astonishing that the cloth that I saw yesterday on the soldiers of Nandala, how it is on the breast of my daughter-in-law. И то есть после Радхика Кришны торопят разбегаются по домам, Радхика быстренько забегает в свою спальню Явати и продолжает спать. Позже свекровь приходит навестить ее утром, Шьямала навещает Радхику, Лалита там присутствует. И Рада и Кришна так торопились, когда они расставались, что по рассеянности они одели одежду друг друга. То есть Кришна схватил синюю дупату Радхи, она схватила Питамбару его. И Джадзила заходит в спальню невестки и видит, что на ней Питамбара Кришны. И говорит, как любопытно, что та одежда, в которой я вчера видела Кришну, оказалась на теле моей невестки. Кто-нибудь может мне объяснить, что происходит тут? And Lata is giving the argument, oh, you cannot see, you are half blind or wrong, your sight is not very fine, you are not seeing, just see that the golden rays of the sun is coming from the window, from the ventilation, and those are just reflecting on the clothes of Shri Radharani. So you are seeing it, yellowish. You are seeing it softened, but it is not the kesari, it is not the golden dupatta. It is the same bluish dupatta, but you are color blind and you are not recognizing it. Лалита тут же вмешивается, пытаясь разрулить эту ситуацию, говорит, о боже, матушка, у вас совершенно село зрение. Вы уже не понимаете, что это золотые лучи солнца, которые так отражаются от одежды Радхики, что вам уже мерещится Питамбара Кришна везде. So as the golden rays of morning is coming, so due to that, it removes that it is a golden, and it is the cloth of Nandana. It is not of Nanda, it is not of Shri Krishna, it is the same cloth. Это одежда Радхики, просто вам мерещится одежда Кришны из-за того, что солнце так ярко светит золотыми лучами на тело Радхики. And very cleverly, she chases that cloth, she hides that cloth and gives the other cloth so that Shri Radharani can put it on
again. И пока Джатила смотрит на окно, Лалита ловко сдергивает питамбару Кришны с Радики и накидывает на нее ее одежду. In the same way, Shri Krishna is also sleeping in their palace. В это время And Shri Parmasi reaches there. And Parmasi and Shri Yashoda ask Shri Krishna, oh, you are still sleeping. Just see, the morning has gone, sun has gone very up. Now you should arise. И в это время Кришна уже спрятался у себя в спальне Нандагаони, лежит в кровати, и к нему заходит мама Ишода вместе с Пурнамаситой и говорит: Кришна, ну что же ты спишь, уже солнце взошло, сколько можно спать? And at the same time, Shri Shamna and Yamuna both come to Shri Radharani, and they was in confidence, in isolation. They are asking the experience of Shri Radharani, and Shri Radharani explains the experience of her as he had found in Shri Raslila last night. И в это время Шьямала и Ямуна приходят к Радике пошушукаться с ней по-женски, посекретничать, чтобы она им рассказала, что произошло с ней прошлой ночью. So, this is just a direction that there are so many dialogues, so many, but this is Prabhatma or Pratharma. Это просто сейчас общий контур того, как проходит утренняя лила, потому что каждый день, в каждом мгновении там бесчисленное разнообразие нюансов и событий. Это просто как общее направление того, как развиваются события утром. And in Prabhatma, then Shri Krishna goes to milking cows. Shri Krishna is taking snan or bathing and having the garments and ornaments. In the same way, Shri Radharani is also taking bath as well as taking he's preparing and doing Sakis are doing their Shraddha, makeup Shraddha, and at the same time Shri Radharani goes to Shri Nandarani, Shri Nandabhavan, and there she has all Sakhi, does the cooking, and Shri Radharani is also doing cooking there. И затем Кришна идет доить коров, потом он моется, одевается, и в это время Радику омывают, уже Сати она принимает это омовение, ее наряжает, и вместе со всеми Сати она отправляется к Нандарани, Нандагаон, готовить завтрак для Кришны вместе со своими подругами. Because Shri Durvasa Krishna has suggested Shri Yashodhani that if Shri Radhika will prepare food and if she will cook and if Shri Krishna will take it, then Krishna will be lived on, because this is the Vardhan, this is the benediction to Shri Radharani, that who will take his preparations. Preparations are like Shri Radharani. So who will take it? He will live on. So very profoundly and very very intensively and keenly, Shri Yashoda always invites Shri Radharani that please you come here and just prepare some food for Krishna. Все вроде знали, что Радика получила благословение Дурваса Муни, что ее нектар, что ее еда будет вкусом напоминать нектар, и тот, кто будет кушать еду, приготовленную ей, будет долго жить, без всяких проблем и будет непобедимым. И позже Дурваса намекнул маме Ишоде, что вот вам бы не помешало так организовать, чтобы Радика готовила для вашего сына, чтобы тогда он всегда был в безопасности. И чего бы это ей не стоило, мама Ишода всегда настаивает на том, чтобы Радика
была у нее на кухне и готовила для Кришны. And then Shri Krishna takes his breakfast, takes his meal there. Nanda Baba is also sitting there. But Shri Radharani is in the kitchen. She is not coming in front of Shri Nanda Baba. She is there and Shri Yashoda is preparing and Shri Yashoda is serving the meal to Shri Krishna, Baldev, Nanda Baba, everything. Because Shri Radharani will come directly to his father-in-law. И после того, как Радика уже все приготовила, потом она остается на кухне, она оттуда подглядывает, не выходит, а мама Ишода раздает еду, накладывает на тарелки Нанда Бабы, Баларама, Кришны, потому что Радика смущается перестать перед очами своего свекра. Krishna is sitting and Shri Radharani is just sitting, having the covering of that gate. But Shri Krishna can see Radharani, Radharani can see Krishna. But Shri Radharani is not in the sight of Shri Baldev and Shri Nanda Baba. То есть Радика стратегически стоит у такого окошка, из которого она может с кухни видеть Кришну, а Кришна смотрит на нее тайком. Но она скрыта от взора старших мужчин в доме Баладева и Нанда Бабы, как невеста, разряжется на кухне. And then completing his meal, Shri Krishna is just goes to his rest house and for few seconds, few times, he sits, sometimes he may lie down on the bed, and then the Sakha are saying that, oh Krishna, please come on, we have to go to tend the cows. И после того, как Кришна заканчивает завтрак, он удаляется в свою комнату, там пару минут отдохнуть или посидеть, или прилечь на пару минут, подремать, переводить этот завтрак. Но к этому времени уже к дому подходят все его друзья и начинают звать Кришну: пойдем уже пасти коров, Кришна, не задерживай нас. And then Shri Krishna goes to the bridge or the cow on the ring of cows. И тогда уже Кришна начинает заниматься коровами. Here Shri Radharani, Shri Yashoda feeds Shri Radharani and shows very love to Shri Radharani and embraces her and just prepare her and decorate her with new ornaments. А в это время мама Ишода кормит завтраком Радхарани, ухаживает за ней очень ласково, заботливо, дарит ей новые украшения, либо подарочки. And after feeding Radharani and all Sakhis, giving him so many gifts, Shri Radharani take farewell from Shri Yashoda and she returns to his house. И после того, как мама Ишода накормила Радику и всех ее Сахи и подарила им множество подарков, девушки прощаются с мамой Ишодой, и Радика возвращается в Яр. And there, Shri Radharani is begging that Shri Krishna will pass from this bed, and then she sees the beauty of Shri Krishna, how he is standing comes. И где-то по пути Радика задерживается, чтобы выждать, что скоро будет проходить мимо Кришны этой тропой с коровами и с друзьями. И ходит хоть мельком на него взглянуть перед тем, как он идет в лес. So Shri Radharani is now in the position of separation. И Радика She is feeling the sorrowness of separation. И к этому времени ей уже становится очень грустно и одиноко в разлуке с Кришной, и ее уже начинает терзать чувство разлуки. And in Yugadi, here the Yugadi starts. И вот с этого момента, с этого яма начинается Югала Гита.
Shri Krishna is in Purvana Lila, before noon, the morning is finished and the moon is not come. And that Purvana, that is the first part of the day, that is called Purvana. So the third yam is Purvana. That means first was the Sham, the other was Prata, the third was Purvana. And in that Purvana, that is from 9 to 10:26. То есть мы уже услышали описание двух первых ямов дня, Нишанта, Лилы и Пратаха, а сейчас начинается Пурван с 9 утра до 10:26. Вот с этого момента начинается описание Югала-гиты о том, что делает Кришна. So now, Shri Radharani is having separation, and at that time, Shri Radharani is talking and describing the beauty of Shri Krishna, and of these three yam, this is the description that is sung by Gopis, Gopya Krishna Vanam Yam. Right? Here Krishna is Gopya Krishna Vanam Yam. Shri Krishna is going to Van to take cows, and the Radharani is with his whole Antaras and Sakhi, and she is describing the ascent of three yam. That means Purvan, Madhyan and Aparan. And in this chapter, the ascents of three yam are described, are being described. That is Purvan, how Shri Krishna is starting his journey of tending cows, how he is playing there and how he is returning. So Shri Krishna will go to forest to take cows in Purvanlila. Then Shri Krishna will meet Shri Radharani and he will play with all Sakha. Then he will meet to Shri Radharani and Radhavan. And after that, Shri Krishna will again reach on their friends and cows. And then he will make them return to that village. So here in these 12 yugma, the pair of 12 pairs of these buses. So in 12 yugma, Shri Krishna is describing, Shri Radharani is describing the so many pastimes of Shri Krishna of three yam. So in this way, this chapter is very much important for the Ashtakami Lila Smara, the remembrance of Ashtakami Lila. And it contains 6 yes. So it's Purvan, Madhyan and third Aparan. Aparan, Madhyan and Purvan, Madhyan and Aparan. Итак, мы вот после того, как Радика покидает Нандагаон и отправляется домой, ей уже становится очень грустно, она начинает мучиться в разлуке. И вот с этого момента начинается Югала-гита. То есть вот эти 12 пар этих строк описывают 3 яма. Вот этот Пурван, который начался в 10:26, потом Мадьяни, Лилы Радхи Кришны, и потом Аппарат. То есть 3 яма, 3... What you will say? Moon and afternoon, previous moon and afternoon. То есть то, что происходит поздним утром, потом полдень, а потом дневные лилы. То есть Кришна вначале уходит пасти коров, потом в Мадьян он играет с друзьями, потом отлучается от них и встречается с Радхой на Радакотне, а потом он уже возвращается обратно Аппарат, уже по завершении его лил на пастбище, и он возвращается с мачехой обратно.
И вот Югал-гита это очень важная часть Шримад Бхагаватам для медитации на Шакали Лилу, потому что Радика, находясь в раздумье с Кришной, описывает, пересказывает эти события, которые происходят в это время дня. In this way, a person should think, meditate himself as a manjari, and then you should remember and you should just meditate the Ashtakali. И поэтому нужно слушать вот это повествование Бхагаватам с ракурса своей Сварупы, матери Сварупы, воспринимать все. И созрев уже до высокого уровня, вот это будет медитация на Шакали Лилу. И мы услышим уже завтра продолжение того, как Радика описывает эти лилы. Jai Shri Ram.